и шотландцам приходилось всячески скрываться, был изобретен, ну, по данным некоторых культурологов в то время, изобретен такой жанр песен, как пурштабел, что с греческого дословно переводится как «музыка рта» или «песня рта». Эти песни очень ритмичные, но в них часто очень мало смысла, а то и нет вообще никакого. Потому что у них главное функциональное назначение в том, чтобы сохранить произношение. Ну, во-первых, сохранить произношение, во-вторых, заменить музыку исполнением на инструментах, да. Поскольку многие инструменты были запрещены, то эта песня была призвана своим звучанием заменить инструменты, чтобы под нее можно было, скажем так, проводить вечеринки и без музыкальных инструментов. А вот какое-то созвучие вот к нашему есть какого-то, имеется в виду, к северным народностям? Похоже или нет? Ну, сейчас услышите, скажете, нам похоже или нет. Да. А по какой царев, это было вот гонение сильное? Это было в 1746 году, второе Якобинское восстание было. На самом деле шотландцев в России и в Петровское время и позже было достаточно много, но просто, как показывает практика, они достаточно хорошо ассимилировали здесь, и многие потом принимали за коренных жителей. Но есть такой, например, архитектор Камерон, архитектор, он построил баню в Царском Селе. Вот, это при Екатерине. Да, ну вообще шотландцы у нас еще со времен Ивана Грозного, как минимум, приезжали в наши земли и здесь оставались, и очень много здесь шотландских диаспор. У нас есть некоторые представители даже тут в зале сегодня. Да, на здоровье. И, как я уже говорила, да, эти песни были придуманы для того, чтобы, как девушки уже сказали, во-первых, разучивать мелодии для волынок те же, да, которые были запрещены, и чтобы как-то это, не терять это знание, разучивать новые песни, были придуманы вот такие пурштабелы. Во-вторых, они, поскольку ритмичные, под них можно танцевать. И мы с нашими друзьями с Московской школы шотландских танцев периодически это показываем, как это выглядит живьем. Но, к сожалению, здесь не позволяет помещение. И, кроме того, под эти песни, поскольку они ритмичные, можно было выполнять какую-то ритмичную работу, соответственно. Да. И, чтобы вам показать, что это такое, мы сейчас вам споем несколько пурштабелов. Первый пурштабел про двух старичков, ну, скажем так, закадычных друзей. Поется там о том, что, в общем, первый старичок говорит, что горит тебе, в общем, в адской яме, да, а второй говорит, дурак ты дурак, ты седин дожил, а ума так и не нажил. Очень типичные дружеские отношения. Да, хорошие такие добрососедские отношения. И еще одной характерной чертой пурштабелов является то, что, в принципе, их можно продолжать бесконечно петь. Но мы вас так мучить не будем. Мы споем так, как это запланировано.